Всем привет! Сегодня у нас железная дорога, и мы будем пытаться сбежать за 3 минуты. Естественно, мы будем создавать фальшивую морковку, чтобы сбежать на лошади. И нам тут нельзя выходить из камеры, но мы уже это сделали. И потому что, ну, нам нужно очень быстро как бы все делать. Давай быстрее, чувак. Обыскивай столик. Ничего, абсолютно, блин, жестко. Кстати, эти чуваки вас вообще не будут палить. Если он идет к вам спиной или боком, он вас не видит. И все. Просто заходите и лутайтесь. Алло, давай. Все, погнали дальше. Я на это очень много времени потратил. На лутание просто. Ладно. Вот видите, да, он меня вообще никаким образом не палит. Хотя, знаете, он сейчас может обернуться там где-нибудь. А, все, нет. Все, он стоит жопой, мы можем пробежать мимо карцеров и пройти в следующую хату. Вот как вы можете видеть, да? Очень легко. Так, с толком контрабандиста. Чекаем. Ни хера нет. Ну, блин, зря я зачем сейчас сюда бежал. Я же знал, что здесь ничего не будет. Бежим сюда. Здесь медики. У них будет аптечка. Можно взять одну аптечку. И прямо, собственно, в руки взять ее. Чтобы потом, если еще на пробел, когда вас будут херачить, активировать ее. Так, давай быстрее, быстрее. Там охранник придется. Все, готово. Бежим. У нас все готово. Для рецепта. Крафтим себе вот эту фальшивую херню. Берем в руку. И нам насрать на охранников. Можем бежать хоть куда. А как видите, я даже не заметил реально. Так, ну этот охранник тоже, надеюсь. Да, он нас не спалил. И все, мы сбегаем. Мы сбегаем. Надеюсь, тут получилось 3 минуты же. А то, блин, если за 2 минуты, это вообще хрень это получится. Вот, давайте хотя бы катсцену посмотрим. Чтобы 3 минуты вышло. Давай, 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 лошадка. Вообще, это самая легкая тюрьма на поезде. Это легче некуда. Как остановить лошадь? Никак. Давайте на буковку А, букву А. То, что мы молодцы. Мой милый мошенник. Ну, так что? Да, буковка А, все. Сколько-то минут, сейчас посмотрю. А, да. 2, ну, короче, все.